ВКонтакте отчет ты ведешь по поводу своей деятельности в походе? Театральный. Не, в походе. Изливаешь душу все, как ты обычно это делаешь? Я? Ну сейчас ты что? Я напишу что-нибудь, Не, да. а посты сейчас не делаешь? Прям Меня онлайн. не ловит. Пиздишь Дима? ты, блядь, ты весь день в телефоне. Как тебе? Переписывался? Охуенно, максимально. Ну, я там с Катей переписывался, да. С катертью. Со скатертью, У да. нас есть катер. С катертью. Здесь катер. Да, просто мы тебе об этом не говорили. Вот ты, она с трех вот делается в одну. Что у нас, жарко есть? Есть? Горячая, нет? Ну, я боюсь трогать, так-то горячее, да, но Ну ладно, главное, что горячее. жир не,